Привет, это Таруда, ответственный интернет-магазин. Мы не только продаем товары по ценам производителей, но и устанавливаем их во всех городах России и Казахстана. Сегодня в нашем видеообзоре настенный комплект для камина. А заказать этот товар вы сможете на сайте taruda.ru. У нас удобный интерфейс, аккуратные информативные карточки товаров. Можно увидеть все характеристики, описание и посмотреть видео. Интернет-магазин Таруда не просто продает по ценам производителей, а еще и устанавливает во всех городах России и Казахстана. Вам не придется думать про монтаж и установку. При заказе просто укажите необходимую услугу. Их стоимость можно увидеть в этом блоке. Кроме того, товары на сайте можно купить в рассрочку на 6 месяцев, без первого взноса и без увеличения цены. У нас огромный ассортимент различных товаров. Это очень красивый, стильный набор для камина. Он выполнен из стали в черном цвете. Это ручная ковка. Мы имеем 3 предмета. Это щетка для очистки зольника, кочерга и совок. Рассмотрим предметы поподробнее, поближе. Это идет кочерга. Она в черном цвете. У нее крученое основание, очень красивое. Дальше щетка для чистки от золы. И еще в комплекте есть вот такой совок. Этот каминокомплект производится в России, весит всего 2 килограмма. Будет отличным подарком для любителей загородной жизни.